Дорогие друзья, хотелось поподробнее остановиться на таком моменте, как правильный розжиг камина. Зачастую нам поступают звонки от клиентов, и не только через год, через 2 года, а буквально на следующую неделю, после того, как мы сдали камин, и у людей не получается растопить. Давайте обратим на такие основные моменты и разберемся в них. То есть первое, у каминной топки есть обычно два рычага. Первый — это нижний приток воздуха. Воздух, который приходит в топочную камеру, и за счет чего происходит процесс горения. Вторая заслонка, она обычно находится в верхней части короба, иногда находится на топке сверху. А это шиберная заслонка, то, что вам известно, то есть она выпускает дым, то есть препятствует выходу дыма. И все заслоночки нужно открыть на максимум. На топке обычно показан здесь плюсик. Если заслонка у вас поворотная, обычно это против часовой стрелки на максимум открыто. То есть мы открыли все заслоночки, открыли топочку, уложили дрова. Снизу кладем обязательно только сухие, только лиственные породы деревьев, потому что в них меньше смолы, и они не дымят и так не засаживают нам сильно дымоход. То есть снизу лежат большие поленья, дальше чуть меньше, меньше, сверху лежит щепа. Розжиг должен происходить именно в верхней части. Не снизу поджигать, как мы разводим, когда костер где-то на улице и снизу пытаемся поджечь. Именно в верхней части. Почему? Объясню. Когда здесь происходит горение щепы, она загорается быстро, она сухая, она выделяет большое количество тепловой энергии. То есть она не дымит, потому что она сухая. И происходит прогрев дымохода. Если мы начинаем разжигать снизу, у нас снизу дрова схватились, но они за счет излучения в инфракрасном диапазоне вот этой температуры начинают греть верхние дрова, и они начинают дымить. Они не могут еще воспламениться, потому что не хватает температуры. Они начинают дымить. У вас вся камера наполняется дымом, дым выходит в помещение, потому что дымоход холодный, и сразу начинается паника. Розжиг происходит сверху. Если какие-то погодные условия плохие, то есть вы чувствуете, что не получается растопить, можно немножко стекло приотпустить и растапливать вот в этой части. Потому что помимо воздуха, который заходит через нижнюю заслонку, в топку сейчас и в дымоход заходит воздух, равный вот этой площади, вот этого сечения, то есть которое у нас не закрывает стекло. То есть так это больше, так это меньше. Все, у нас уложены дрова, пробуем растопить камин. То есть мы видим с вами, что щепа она схватилась, дым никакой выходит. Сейчас не нужно никаких действий делать абсолютно. Единственное, как я говорю, можно немножко опустить стекло, чтобы дымоходу было полегче, чтобы вот эта площадь воздуха, который заходит, не препятствовала выходу дыма. И камин потихонечку у нас разгорается. То есть сейчас горит щепа. Она сейчас схватится полностью, она дыма практически не выделяет, потому что она сухая, она быстро разгорается, но у нас за счет этого прогревается верхняя часть дымохода и появляется тяга. И по мере того, как щепа прогорает, она прогревает нижние слои дерева, дерево тоже воспламеняется и начинает гореть. Но к этому моменту у нас дымоход уже прогретый, дыма никакого нет. И еще один момент. Стекло мы полностью опускаем только после того, как у нас появилась хорошая тяга и стекло немножко уже нагрелось. За счет этого мы предотвратим тот момент, что на стекло будет осаживаться сажа. То есть, если вы резко закроете, стекло может начать запотевать из-за разницы температур, и дым, который выделяется от процесса сгорания, то есть он начинает, то есть частицы осаждаться на этот конденсат, и стекло становится грязным. Стекло мы должны с вами прогреть.
Вот такие вот движения, резкое открывание дверц, то есть это нехорошо, то есть такого делать не нужно. Все действия должны быть плавные. Приоткрыли дверку, дали выровняться давлению в помещении в топке, после этого мы можем только полностью открыть стекло. Закладываем, допустим, дрова. Нужно закрыть, опять все делается плавно. После того, как у нас загорелись все дрова, стекло прогрелось, прогрелся дымоход, только после этого мы осуществляем регулировку. Регулировка осуществляется только нижней заслонкой. Шиберная заслонка, верхняя, либо в коробе, либо в верхней части топки, не используется в момент эксплуатации печи. Она используется только в тот момент, когда камин не работает. Все остальное время она открыта максимально в момент эксплуатации камина.